Друзья, всем привет! Продолжаем наши видео встречи. Сегодня интересная тема. Мы уже говорили не один раз, что человек состоит из тела и души, духа. Ну, у женщин душа, у мужчины дух. И вот сознание — это как раз вот эта связующая оболочка, которая связывает вот нас с душой, с духом и так далее. И это на картинках это изображается в виде ауры, вот такой разноцветные такие поля. По-русски это матрешка, разные 7 тел человека. Значит, и вот мы сегодня с вами поговорим, как это все взаимосвязано. Дело в том, что вот обратили внимание, наверное, да, очень тянет, особенно в жаркую погоду, очень тянет искупаться, очень тянет принять душ, просто прохладной водичкой умыть лицо. После сна это обязательно нужно делать, чтобы смыть с себя вот эти наваждения. В этих наваждениях человек может погибнуть, не заметить машину, начать переходить дорогу и так далее. То есть вот это освежение. Пришли откуда-то с улицы, раз холодненькой водичкой умылись, попили эту водичку, внутрь приняли. Вот это идет омовение внутреннее и внешнее. И вот тем самым что происходит? Через наше тело, через вот это омовение идет отдача в ауру, то есть, ну, как бы аура, да, наше сознание и получает вот тем самым омовение, и мы становимся свежее, мы бодрее становимся, прибавляется силы, потому что, ну, правильно, потому что идет из ауры вымываются вот эти все вот эти привязки какие-то. Вот, поэтому естественным путем человека тянет искупаться, принять ванну и все остальное. Но важно понимать, что человек часть материального мира, значит, состоит из воды, которую мы пьем, которой мы умываемся, из земли, да, потому что у нас есть вот эти химические элементы и так далее, 5-10, из огня у нас есть вот это наш внутренний вот этот, мы теплокровные, да, есть внутренняя вот эта печка, печень. Это так, вода, и это эфир. Эфир, наверное, я не сказал, да. Это вот эфир, это вот это не просто воздух, которым мы дышим, в котором мы находимся, вот это жизненное пространство, но это кроме вот этих газов, которые содержатся в воздухе, это еще и информационное поле, магнитное информационное поле. Вот это тоже важно понимать. И поэтому, омываясь водой, человек совершает только часть, скажем так, полного очищения. А для того, чтобы полное очищение было, нужно проходить, скажем, вот эти процедуры с землей, там, скажем, в глиной себя обмазывать, да, ну, определенные есть даже вот эти грязи, да, лечебные, когда человек принимает вот эти глины себя обмазывать, вот так вот. Кстати говоря, многие болезненные участки тела глина очень хорошо лечит. Ну, не всякая глина, понятное дело, что не всякая. Но вот есть лечебная глина, она изумительно с этим справляется. Также полезно принимать воздушные ванны. Да, вот постоять на ветерку, там, с голым торсом и так далее. Ну и обязательно огненные ванны принимать. Самая простая, самая первая, которая не требует каких-либо специальных средств, это позагорать. Поэтому летом нас тянет к пруду, искупаться в водичке вот в этой прохладной, напитаться сил, принять вот эти сразу одновременно и огонь, и земля, поваляться на песке, в песочек позарываться. Видите, вот это все
нас тянет к этому, но мы этого не осознаем. Когда мы это знаем, как это работает, соответственно, мы можем где-то какие-то вещи заменить. Не ждать лета, например, да, а подзарядиться как-то это и в другом виде. Например, в горячей бане, но только знать, что это нужно делать в первой половине дня. Когда все силы, все процессы в организме, они на подъеме находятся. Вот. И вот эти огненные ванны то же самое очень прекрасно очищают свечкой, да, вот так пройтись, но так, чтобы не поджечь ни волосы, ни там брови не опалить себе, не обжечься, так, чтобы вот пройтись вот этой свечкой, да, и свечка начинает у многих потрескивать. Что это значит? Это значит, что у человека присутствует, у каждого человека присутствует, если он не очищается, у каждого человека присутствуют вот эти, скажем так, нечистоты в ауре. Как это может произойти? Например, человек на кого-то там обижен, кого-то обвиняет, вот он обижен, он все. И вот тем самым он, конечно, загрязняет свою ауру, загрязняет себя и свечкой этой, он просто-напросто очищается. Или на солнышке. Но свечкой наши предки, славяне, они знали о том, что вот это все происходит, поэтому они прыгали через костры. Всегда, все зимние праздники, всегда было связано с костром. И даже вот эти люди в черных грязных балахонах, да, с грязными волосами, которые не моются, годами воняет от них, такие вот эти, которые, скажем, противопоставляют себя всему естественному, да, вот эти люди, они обвиняли наших предков, славян, значит, называли их язычниками, хотя сами были язычники. Вот. А предки наши были православными. Вот это надо знать. Православные — это не христиане. Никакого отношения к христианству не имеют. Они славили правь. Христиане не знают, что такое правь. У них нету этого понимания. Вот. И вот попы обвиняли, что, значит, прыгают через костры демонические. На самом деле люди вот тем самым очищали свою ауру огнем. Все праздники солнечные, все почитались, 4 их праздника главных, они были главные праздники. Об этом мы поговорим как-нибудь в следующем видео. Но они все были связаны с огнем. Когда, об этом, ладно, в другой раз. Так вот, для того, чтобы очиститься, для того, чтобы привести свое тело, тонкое тело свое, тело силы, тело энергетическое в порядок, да, вот эти все тела матрешки, так называемые, чтобы привести их в порядок, нужно умываться, нужно там к земле, быть там, скажем, полежать на земле, постоять на земле босиком и так далее. Нужно непременно, вот дети, которые бегают босиком, они гораздо здоровее тех, которые там ходят по асфальту, в обуви и так далее. Раньше все бегали босиком, вон какие были здоровые. Нужно, значит, на воздухе находиться, да, тем самым себя проветривая. И нужно через огонь загорать или просто как-то вот очищаться через огонь. У нас, кстати говоря, еще наши предки любили лежать на русских печках. Это тоже как здесь работает эта тема, да? Вот когда жарко, когда вот накален человек, вот в этом внутреннем огне сгорают инфекции. Но тогда люди не знали, что эти инфекции есть. А если человек полежит на горячей печке, температура тела повышается. Повышается как раз до той степени, когда сжигаются вирусы, когда сжигаются всякие вот эти мелкие гадости и так далее. Вот это на печке все это происходит.
Вот, друзья мои, может быть, где-то сумбурно, может быть, я отвлекался на то, что машины ездят, кто-то даже знакомые проезжали. Я прошу прощения. Просмотрите, если это интересно для вас. Просмотрите еще раз. А с вами был Ясен Царь. Пришел я из сказки, принес вам подсказки. Подсказки разбирайте, да на себя примеряйте. А царя-батюшку добром привечайте. Вот. Можете поддержать канал. Есть электронная почта. Обращайтесь. Вот вопросы задают люди. Я стараюсь как-то на них отвечать и так далее. Вот. Можете под этим видео писать какие-то свои вопросы. В общем, я вам желаю только всего добра, только всего благополучия, чтобы понимать, как устроен этот мир. Когда человек понимает, ему становится радостно. Когда он не понимает, человек начинает всего бояться. Человек, когда не планирует свою жизнь, да, и когда он беспорядочно, хаотично относится к своей жизни, то же самое он всего боится. Кризисов, вообще всего. А когда у него как-то распланировано что-то, как-то он идет осознанно по жизни, так у него меньше страхов. Вот, ну ладно, много я уж сегодня наговорил. Надо оставить для другого раза. Вот. Все, всех благ, всем добра и здоровья. Пока, пока.